Если посмотреть с 2016 -го года, и то, что есть, это, конечно, удивительно. Ну, это просто поля были. А теперь это, ну, такие приличные и Молодец, город место да, доброго дня. Сегодня мы в гостях в семье, которая проживает в Албании два года. Сейчас, я думаю, Иван расскажет, как ему Албания. Вот плюсы, минусы и, по сути, все то, что понравилось. Вот, чему Почему Шинжинь? Вот. Ну, мне понравился тем, что он новый современный город. Он маленький, конечно, городочек еще пока что, но тут э, здания практически все новые. Ну, то есть младше десятого года, не старше в основном. Старые постройки такой вот э, коммунистической почти нет. Там остался очень маленький райончик, там буквально один дом, два разбирают и тоже будут перестраивать. То есть нет проводов сверху, нет пробок э, таких сильных. Плюс он очень быстро развивается. То есть каждый год открываются новые рестораны, кафешки, какие-то площадки. Что-то строится, вот дорогу на Велипое, дальше сразу прямую на Черногорию, буквально там в течение года. То есть видно, как все растет. Проблема в городах Албании, ну, кто еще не был в Албании, это то, что до 90-го года там ну, строилось все как получалось. И После, скажем так, резкого, резкого, резкого развития население не смогло правильно это все оформить. То есть вот эти вот висячие провода, узкие дороги, суета очень большая. То есть город, сам центр, центр городов, они маленькие, вот как Дурес. Он, в принципе, красивый городочек в центре, но агломерация в 150 тысяч, она собирается вся в центре, и там практически невозможно двигаться вообще целый год. А летом просто все стоит это так подраздражает. Поэтому север больше нравится, здесь меньше людей, здесь вот Лежа это самый крупный город, здесь всего лишь 25 тысяч человек, и есть куда расти, здесь большие площади земли, вот есть Тале, которая бескрайняя кажется, там просторы еще не застроенные, причем, кстати, принадлежат государству эти участки, да, там, и там, в принципе, сейчас застройка разумная очень идет. Я бы даже, может быть, и подумал бы туда перебраться, но по нынешним ценам, когда, как они делают, это очень сложно. Минимум 1 метр 50 евро стоит. Да, да, но это не это далековато от моего То есть пешком по такой цене не доберешься. Так, если в шаговой доступности, то еще дороже. При этом проблема в том, что они не хотят же продавать по 5 соток. Какой климат в Певничной Албании? Ну, летом не так жарко. Во-первых, такая жара здесь длится, наверное, месяца два. Ну, как жара? Для нас жара это выше 35 ну, градусов. Ну, люди там да, пьеничные, да, да, А да, мне, в принципе, я не ну, любитель да. там жары и не любитель такого холода, то мне, в принципе, терпимо была такая. Ну, в общем, ну вот, ну, допустим, влитку. сравнивать мы были в Саранде летом, там невыносимо для меня. Но там я, раевса. не могу находиться, я не могу находиться на улице летом там. Там очень жарко. Здесь тоже тяжеловато, но во всяком случае утром, вечером вот, можно погулять. Вот зимой чуть-чуть холоднее, чем в Дурасе бывает. Ну а так в среднем почти то же самое. Большой разницы нет. И бывают циклоны, которые цепляют. Мы больше как к Черногории, может быть, относимся тут. Бывают там вот такие вот похолодания. А так в целом в среднем сколько здесь? Ну, 10-15 градусов зимы днем. По поводу покупки дома, покупки земельной делянки, что можете сказать? Ну, очень дорого, очень дорого. В Шенжене практически невозможно купить. То есть дом это выше 200 тысяч. Причем это такой даже будет любой дом. То есть земля очень дорогая. Вот. Если в Леже, то это около 100 тысяч. Начиная от 100 тысяч. То есть это лежа, это будет 7 километров от 1. Хорошо, по поводу квартир. Я знаю, что сейчас и украинцы появляются, тут уже купляют. Вот поляки в 70 по Албании купляют по статистике из тех агентств, я знаю информацию. Вот что скажете по поводу именно самих квартир? Ну, с этим тоже сложно на самом деле. Во-первых, албанцы строят неплохо. То есть они укладываются в графике. Если вот, вот, коронавирус был сбил с темпа, так в основном они строят хорошо, недостроев вообще нет. Кстати говоря, вон последний недостроенный углу его тоже стали достраивать. Но по сути место Шэньчжэнь за достировки полностью забудовалось. Да, да, можно на карте, на Google карте же старые фотографии. Он э, с какого там? 16-го 16 -го года. года. Вот Тогда можно фотографии посмотреть с 16-го года. И то, что есть, это, конечно, удивительно. Ну, то просто поля были. А теперь это, ну, такие приличные и... Молоде Отели. место да, Велимолико. Да, да. Екзотичне а, да. місце именно в Дурасі Голем чи Шенчжин. То есть что вы скажете Голем В основном поремнивают именно эти два места. Голем и Да, Голем именно 10 километров до Дураса, В шинжине до Лежи 5-6 километров. Ну в Големе что, в чем проблема Голема? В Големе в целом отдыхать может быть даже вот если туристам приехать, я бы даже Голем посоветовал, наверное. Потому что там больше мест для отдыха. Там как-то более распланировано именно для туристов. Здесь все-таки он наполовину. Здесь люди и живут, и отдыхают. То есть не сказать, чтобы здесь только отдыхающие. Здесь зимой не вымирает все, далеко не все вымирает. Это раз. Во-вторых, дорога возле моря есть, в Големе ее нет. Магазинчики тут есть? Магазинчики есть. Тут ну, он же спа большой, бикс большой, прямо в центре города. Працуете в землю. Да. Працуете, конечно. Ну, коли я заїхав сюди в Шенжень, в Шержень, не было, 8 да. месяцев місяців, да, <свят> тоді Сейчас <свят> <тільки> відкривали. Зараз я дивлюсь, от я по вулиці mm -hmm. проїхався, в зимовий період куча машин припаркованных, кафешки работают и идет процесс того, что люди приезжают и купили свое жилье, они, по сути, да. отдыхают. Ну и в големе проблема в том, что там же строить сейчас сложно, там все застроено и застроено не очень качественно. Все-таки дома старые были, плюс еще после землетрясения и что нам не понравилось, там стоит очень сильно вода. Я не знаю, сейчас стоит? Я знаю, не тільки ви одні говорили, і люди це не стоїть, просто там провітрюваємось дуже маленька, тому що плотна забудова, і плюс перед цим соснові ліси. І це треба носити до уваги, тому що відповідно це якраз ну, в домі може бути плісень, і сирість, і все це в ці моменти. От у нас дуже заметно, от зараз були дожди, сразу видно, як. Оцрівають возле окна біжанок. Вони теж закинули. Як заметили. тільки подімається вітер, одразу все віскають зісто зі свінечко тільки блиснуло, тому ну, да. потрібно протирати. Ну, от ну, албанці да, протирають да, витирають да. албанці салфеткою, і відповідно таким чином вбирають вологість. Але все одно це були такі періоди, коли перепад на на холод йде конденсат, і так як батареї в них по суті немає опоплення до кондиціонера, mm -hmm, да. то таке спостерігається. в каких-то апартаментах. Да, ну вот, ну, например, да, да, в Шэньчжэне да. я такого не спостерегал, потому что все новобудовы, они уже утеплены, в принципе, и комфортно. То, в принципе, жить можно ну, Мы проветриваем и здесь получше. На и... самом деле, ну там стоит как-то вода. Я не знаю почему, в Големе мы заметили, что просто вода стоит. Вот В принципе, очень часто затоплены стоянки под авто подземные там. Ну, может, старая постройка, как это сделали, может быть, гидроизоляция, я не знаю. Ну, в общем, там стоит вода всю зиму. Зимой, весной она вот так стоит. Я не знаю, как сейчас. Может быть, они сейчас что-то сделали, что-то изменили давно там. Нет. Вот я еще чувствую такую информацию, что начебто, вы квартиру свою собираетесь продавать, колись. нибудь вот. Я знаю, что у вас трехкомнатная, классная, там выход на, на дверь, можно свій дворик сделать, планы были. Но вроде бы вы там надумали куплять себе какие-то Ну Да, дело в том, что мы здесь прожили два года. Вот сейчас получили ВНЖ на два года. И у нас есть два года, чтобы поменять, можно было жилье и остаться с ВНЖ. Поэтому мы решили остаться. І хотілося б залишитися в цьому регіоні. Якщо будуть варіанти, то да, плануємо. Яка ціна? Можливо, Я не поки, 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 поки не знаю. Короче, Поки що продавати знаю. не думають, що класна, пару і поверх, можливість станет. дійсно вийти, зробити свій дворик на пару монтажі. Я думаю, контакти все ж таки залишу. І, інстаграм, да, якщо треба буде, звертайтеся напряму от. і кому треба буде, дозвонитися. Да. процедура не а, ну, по ВНЖ, здесь очень легкая процедура получается, получение ВНЖ. У нас на самом деле все очень лайтово получилось. Вот мы читали очень много, что в Аблере очень большие проблемы, есть в Дурусе проблемы. Там, возможно, просто больше людей, которые подаются на ВНЖ. Опять же, больше спроса. Это черга, да, получается? Ну да, возможно, устают агенты. У нас тут один агент, он очень добродушный, он за нас, он нас очень часто выручал. То есть вот один раз мы были в Беларуси, просрочили с подачей с регистрацией просроченной. Он нам как бы все переоформил, без всяких штрафов, все нормально. Плюс мы получили его на два года, и, и может быть, мы единственные, кто получил на два года ВНЖ по недвижимости. Говорят, так не делают. В чем регионе? Но только в этом регионе получается так, да. Хорошо. А как, например, сколько потребно на семью? Вот, например, квадратура. очень часто задают пацаны. Ну, там, там сейчас правила простые, по-моему. Там 20 квадратов собственник плюс 10 на каждого человека. В основном регистрируется, бывает человек-дружина, вот робот сертификат на двух купляет квартиру. И, в принципе, ну, так, так каждому всего по 20, хватает. плюс 10 на ребенка. На АДТ бывает, не вписывают? Ну, может быть, это я не знаю. Там, ну, мы вписывали, мы делаем все по правилам. Плюс, еще, там, как бы у них в правилах есть, если разных полов дети, то надо по комнате. Но на самом деле никто не смотрит это здесь. Опять же здесь. Здесь мы просто приносили. Вообще у нас минимальный пакет документов: сертификат, что мы приносили страховку, сертификат, страховку, оплату всех вот этих перевод вот процедур, пос... сапостылем, да. Перевод это что? Про шлюп, свидетельство о браке, ну да, перевод да, на английский, да, сапостылем. Да, да, да. то да, есть да, а это, это обязательно. Да. Ну да, вот эти все документы, да, даже нерухомости, это да. майя, вы привезти сюда, чтобы знали, мало на увазе. Да. Ну и для ВНЖ там нужно сколько? 3000, по-моему, на счету, чтобы было сейчас. На счету. Да. При том, что нам дали все равно на 2 года, все равно 3000 квартир mm -hmm. Но Ну, это опять же здесь. Я знаю, что там строже во вовлере и в Дуресе бывает намного строже. Бывают, отказывают, бывают еще. Это надо уже самому разбираться, читать чат и советоваться с теми, кто там живет. Добро. проем с вами спілкуватись. От, більш приємно з вами мати справу. От кому треба буде інформація по нерухомості. От, подивіться обзорчики на каналі. От і хто все ж таки хоче приїхати і вибрати квартиру, то я думаю, саме краще зробити це дистанційно, от, тому що вам не треба втрачати час, гроші і нерви. От, тому що коли люди приїжджають два часто, втрачають десь близько тисячі євро, подивилися одну, дві-три квартири, не сподобалось, поїхали назад. А якщо люди переїжджають сюди вибирати і жити, то ну, врахуйте, десь 3-4-5 місяців вибираються, це десь близько 4-5 тисяч євро треба потратити. Тому краще зробити це дистанційно. Якраз цими питаннями тут по Албані займаюся. Неважливо, там Шинжин, Дурос чи Влюра, тось, я можу поїхати в будь-яку точку Албанії, зробити для вас відео обзорчик квартири, квартири. Ця послуга не така дорога, але це ви зекономите, я кажу, час, гроші і свої нерви. От, відповідно, вже коли якісь обзори сформовані квартири, які ви хочете купити, тоді ви вже повністю приготовлені, приїжджаєте і вже із одної чи двох квартир вибираєте ту, що вам потрібно. Також, якщо потрібна інформація по поводу найму машини, от дам вам ту контору, яка займається яка має в своїй штаті, да, от хороші новенькі машинки. От такі прямо в аеропорту знаходяться. Тому кому треба, звертайтесь. Також можливо, я можу в принципі і забрати з аеропорту, привести, одвести. От кому треба, все ж таки майте на увазі. Всім гарного перегляду на каналі. Вам дуже велике дякую, Божих благословінь, здоров'ячка, і все найкраще. Ну і вам бажаю щастя, здоров'ячка. І хто все ж таки зібрався в Албанію? До зустрічі в Албанії.